Всіх вітаю! Зараз ми йдемо вибирати жилетку для Ульяни. І оце, ну, як завжди, моя рубрика. Актуальна ціна називається. Зараз я покажу, які ціни. Зараз на жилеточки. нам не треба. візьмемо пов'язку? Ну, якщо буде, то візьмемо пов'язку. Тому залишайтеся дивимося, що в нашому в небольшому городку продається. Вот. Так, шука. Вот, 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 вот. О, мы сейчас такую и выберем. Да, так. Я думаю, я Это, Это очень широкая на тебе. Угу. Вот такую светлую. Ну, я светлую не дуже хочу тебе брать. А -а -а. Я тебе честно говорю, потому что она просто будет черная после твоих футболов. А ты же еще... Она широкая, посмотри. Сейчас, Сейчас мы выбросим, мод. ладно, О, Модница. О. Yeah. Так. Uh -huh. Ну если Ага, какие цены тут на жилетке? Восемьсот сорок. На тебя, мама. А очки почем? 240. Она а меня. Сейчас померяем. Так, ну что, такой странный вид. Я даже не знаю, какие сейчас очки модные. Ой, боже. Так, тя 925 двадцать пять. жилетки. Ну, сейчас пойдем в другой магазин. А, вот какие есть еще жилетки. Вот такие детские. Это то мы смотрели взрослые. Ну, вот они все. А это для Ульяны вообще-то. А ну детские, какая цена? 500 гривен. Носочки нашла? Так, а ну давай глянем. Вот есть белая красивая. Она же белоснежная. Это не наш вариант. Она будет черная такая белая 740 гривен, еще черная одна пятьсот сто сорок. Нам бы надо бы сто сорок шесть хотя бы. Зараз нам покажут со взрослых, какой есть. О, тут трошки лучше выбор. Ух ты, это прикольно. А ну почему такие? Не 740. Ну что, будешь мерить? Давай. Так, ну, не получилось у нас купить тут жилеточку, потому что не мая размере. Я не очень длинная. И кажется, что длинная. Не мой фасон. Конфетки. Не. идем, значит, мы искать в инший магазин. Ідемо в Анді. Чи вже порозбирали ті вже всі жилетки, чи де їх шукати, не непонятно. Це доросла дочечка. Давайте курточка з рукавчиком. Тисяча, да. Да ні, ну це доросла. Пошли у дитячі. О, сразу видно. Ну, думаю, дитячі. Да, 539. Илайва, она маленькая. И це малюська. Так, це маленьке. Ну, все на тему, да? Жилетками сегодня насклалась, чешу. А вот смотри какие-то. Ну, хотя мальчиковая. Странная какая-то. Странная. Мальчиковая, странная. Ну, это такая не очень. По качеству она не пропускает даже воздуха. <дых> так, мы нашли... Что мы нашли? Какую-то мальчукову. Вот такую жилетку. Черненькую. Ну, она и для девочки подойдет. Так, сейчас смотрим. 52 размер, правда? А, 152 рост. О, это вообще твой рост. Да? О, нет. Мам, мама, маманская. Посмотри на себя в зеркало. Да, Потому что размеры взрослые, дорослые. Похоже на папину. Угу. Так, ця жилетка 759 и не подходит она нам. Большая тоже. Тебе скучно, да? Чего? Мы сейчас тебе купим костюмчик какой-то, да? Ух ты, это уже другое дело, крутышка. Все, идешь, забираешь? Мне нравится. Круто. Классная, вообще суперская. Давай. Так, это мы забираем. Отличный размер наше колер. И Миланочке треба костюмчик взять. Сейчас будем шукать. Так, мы не выбрали Миланочке никакого костюма. Пойдем в иншу А тут берем жилетку. А скільки там оказалось? 500? Так, пока мы выходили из магазина, нашли еще вот такие кроссовки. Сеточка. И, возможно, сейчас их тоже заберем. Как раз? Они как раз тебе, или нет? Мама! Угу. Будешь брать? Буду брать. Так, и еще вот такие красивки нам вышли. Не думали. Не, нам вообще требовали, но мы хотели... Не думала, а я думала, потому что тебе ходить не в чем. Я даже не думала, что... А сколько они коштуют? 729. Так, 729, добре. Ладно, ну, вот. А, так, все, купили мы в одном анде и жилетку, и кроссовки. И теперь идем, что-то выберем для нашей Миланки, потому что она совсем расстроилась. И хочет тоже какую-то обновочку. Ну, сейчас пойдем выберем вот си вот такого плана сколько коштують. А эти большие вот эти вторые с беленьким с красненьким то там есть размеры разные да за сеточка сколько она 409 такие коштуют. что тут еще есть сеточка пока сеточку не вижу так, це дорослые більше, да, так? Да, О, на хлопчика, то нам не підходить. А вот такие, мама. Последние, они самые большие. Так, нет, это нет. Тут надо уже, чтобы она ножка дыхала. Чтобы они не были такие сильно закупоренные. то будет жарко. 26. 26-й, вот. Нет, это мал маленькие. Вот все больше будут подходить. 23. Угу. Так, тут повно всього. Так, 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 так. Ну, ще маленький вибор, сеточки. Ці кросівки теж маленькі, на ній. Зараз підемо в інший магазин. Або поїдемо додому вже до наступного разу. Так, ну вот, зачем поехали-то и купили? Это у нас так редко бывает, когда едешь за какой-то вещь, вещью и ее находишь сразу. А это она висіла одна жилеточка такого размера, мальчачьим отделе, мальчачьим отделе, а вот такая классная, да. Но миланки ничего не получилось купить, бо не ще еще таких костюмчиков не понавозили и еще не мае красивочек но мы обязательно ей купим, да? Будешь самой модной, да, скажи. Так, ну все, всем пока, до наступной встречи.